На складе появились вот такие закладные под пожарные датчики и под купольные камеры. По системе втяжки они работают. То есть установили базу, втянули кольцо и устанавливаете пожарный датчик. Он, получается, чуть-чуть выпирает с потолка. Немножко. То есть не целиком его видно, а он утоплен. Вот. Скошенное ребро, скругленное ребро подходит в дизайнерские проекты, в которых участвуют там БХ-53, там скошенные и с плавным скруглением.